Опа. Что делаем, Решил сосиски пожарить. Согласен, жар-то какой, да? Да, кстати, тепло. Сосиски купил? Нет. Видал, Пухтин? Такой костер, конечно, прыгать не супер. Он еще только разгорается. Вот приехали к моему месту. Был шалашик здесь. Потом решили построить новый. Стол стоит крепкий. Построили новый, там стоит. Потом летом будем строить шалашик тут. Ну как шалашик, тут там уже домик такой маленький. И переночуем там. Я там жить буду. Свет там сделаю. Ты сейчас бы на горку затащить это, да и все. Блин, ну оно хорошо будет гореть. Во все гора. О, Ой, это походу к нам. Да? ништяк, сейчас огород будет. Сейчас гречку посадим. Ну, давайте прыгать. Одно колесо осталось. Какое? Вот. А как мы его затащим? Поедешь, а мы же... А, ну понятно. Андрей, садись, поехали. Можно я? Пожалуйста. Ах ты крыса какая! Стой, пацаны! Снимаю их! Да! Еще с разгона! Вот так! Давай попробуем. Давай. Тест-драйв тележки. Садись, телегу. Андрей, давай. Иди в задницу! Тара-па-па! Ой!